Выходим? Так, а Ну, ты побежали. закрывай Я вам дверку, покажу. только не Пошли вон сильно. туда, вперед, за столик. Хорошо? Софья, идем скорее. Люд, подожди, говорю. А что? Открой. Закрыта Ей надо машина. завязать шею тоже. Ну завязываем давай. Или тут даже. Юля, иди меня открывай. Смотри, не упади. Смотри, не упади. Ну, как хорошо. Смотри-ка ты. Ну, сделай ласточку, сделай ласточку. Вот так. Вот так. Сделай ласточку. О, молодец, еще. Да? Молодец. Ну-ка, вот так. С этой стороны. Ой, хорошо, какая ласточка. А На другой ногой, кровати учились. а другой ногой можешь? А другой ногой можешь ласточку? Конечно. На земле, на земле. Ой, слезай. Слезай, а то упадешь. На земле могу. На земле хорошо получается, И да? вот здесь я тоже могу. Да? Ой. Ой-ой-ой. Осторожненько. А то навернешься носиком своим. Испортишь свое личико. Ой. И вот. Не-не-не, больше ласточку не делай. Подождите, я вас... Больше ласточку не делай. Ну, идемте. Идемте. Я да. Одевай капюшон. Ну, пойдемте. Пойдемте вон туда. Покажу вам грибы. Бревно большое. Девчонки, идемте, я покажу вам грибы. А грибочки где растут? Тара-там-там.